Маншук, з тобою все добре? Ти раніше за всіх прокинулась. Красиво здесь. Смотрите, все вокруг живое. Здесь очень красиво. Леса, озера. Деревьев очень много. Уже начала привыкать. Чувствую себя как дома. Но степь все равно роднее. В степи больше свободы чувствуешь. А в эти дни еще и солнце вышло. Дядь Нуркен, почему с нами Маншук не пошла? Маншук, с нами нельзя. Здесь опасно. Ты сейчас нам тоже место покажешь и обратно пойдешь. Нет, я с вами до конца пойду. Вон там мы фашистов видели. Так, воин, ты служить хочешь? Хочу. Тогда научись выполнять приказы. В расположении части бегом марш. Есть. Что видишь? Слишком тихо. Как бы в засаду не угодить. А вот сейчас и посмотрим. Соловьев, прикрывай. Остальные пошли. Товарищ полковник, разведгруппа капитана Кусаинова находится в заданном квадрате. К вечеру мы должны получить данные о прорехах в обороне противника. По ним мы будем организовывать внезапное наступление. Есть доложить. Конец связи.
Выходим. Маншук. Шура. Маншук. Шурочка моя. Ты как здесь? Сейчас сюда дополнительные силы стягиваются. Меня с батальоном связи прислали. Вместе в наступление пойдем. Как же я рада тебя видеть. Думала, уже не встретимся никогда. Что ты? Я же себе еще жениха не нашла. Нуркен здесь? Он в разведку ушел. Скоро должен вернуться. Вернется. Обязательно вернется. Шура. Гая! Матюрлюк! Ханго! Мы свои, братцы. Капитан Кусаинов, разведрота, 100-я стрелковая бригада. Докладывайте. Младший лейтенант Петров, 54-й зенитный батальон. Давно здесь? Это же немецкие укрепления. Так точно, товарищ командир. 2 дня, как неприятеля отсюда выбили. Вот, закрепились. Ждем подхода главных сил. А за линию ходили? Так точно. Здесь у немцев брешь. Оборона слабая. Самое место для нашей атаки. Но вот в лесу снайпер засел. Уже 2 наших положил. Давно сидит? А пес его знает. Мы только выстрелы бывало и слышим. Покажете туда. За мной. Спасибо. Маншук, ты сегодня такая смурная. На тебе лица нет. Предчувствие у меня нехорошее. Нуркен уже должен был вернуться, а его все еще нет. Ты переживаешь за него? Переживаю, Шур. Он единственный, с кем мне здесь спокойно. Прикипела я к нему. Все время о нем думаю. Сердце не на месте. Это любовь, милая моя. Ты влюбилась. Нуркен смелый и надежный мужчина, он подходит тебе. Не торопись ты с любовью. Между прочим, он мне еще ничего не говорил.
Поэтому я пока с ним холодна. Вот как скажет, признается, что любит меня, тогда я и отвечу. И правильно. Пусть делает первый шаг. Он же мужчина. Был еще Саня Богомолов. Сам он тоже из винтовки стрелял отлично. Переиграл его фашист. Алешку Трофимова мы вот здесь и нашли. Хороший был парень. Как лежал? Да в ту сторону. Ну, головой туда. Вот пуль прям в лоб и прилетела. Куда направлялся? Дозор. Дозор. Значит так. Он стреляет не спереди, он стреляет сзади. Вы свободны. Дальше я сам. Есть. Ну что, Нуркен, твоя первая трофейная винтовка? Да еще и офицерская. Товарищ командир, неужели достали? И больше там в лесу никого нет. Значит так, бойцы. Задача такая. Нам нужно доложить командованию, что наступать лучше здесь. Вы держите оборону. Свободны. Есть. Шура, смотри, какая здесь красивая природа. Деревья будто нежно танцуют под ветром. И солнце проглядывает сквозь тучи. Не тучи, а облака. Надоели эти дожди. Вся одежда из-за них постоянно мокрая. А ты чего здесь? Я пулемет подготовил, вот решил природой полюбоваться. Садись. Чай будешь? А нальете? Медлительной чередой не сходит день осенний, медлительно кружится желтый лист, и день прозрачно свеж, и воздух дивно чист. Хорошо читаете. А это Пушкин или Есенин? По-моему, это Блок. Да, Блок. Тебе тоже он нравится? И многие другие поэты. Да, мы его очень любим. Я стихи очень люблю. У меня мама библиотекарь. Так я с детства поэзию читаю.
В лесу горит костер рябины красный, но никого не может он согреть. Отговорила роща золотая, это Есенин. Да, верно. А я Александра. Можно просто Шура. А я Александр, можно просто Сашок. Их вдвое больше. Товарищ командир, у них же танк. Отставить панику. Из оружия что есть? Противотанковое ружье, автоматы до пару десятков гранат. Все. Не густо. Готовьте противотанковое ружье. Выполнять. Если враг дойдет до нашей части, наступление будет сорвано. Держимся до конца. Есть. Ждем! Шахнда. По моей команде! Немцы! Немцы! Что? Немцы? Где? Где? Там, где наши остались. Он меня сюда отправил. Слушай мою команду. Всем занять оборону! Мальчик, немістер келіп тездет. Нұркен келді ма? Білмеймін. Приготовиться к бою! Не пустим врага! Продержаться до подхода основных сил! Защитим Родину! Давай, быстрее, быстрее. Кон! Куда ж мы с пулеметом против танка? Не дрейф, разберемся. У нас место хорошее. Пехоту покосим.
Только бы минами не накрыли. Метров 100? Первый раз так близко немца вижу. Так запоминай. На всю жизнь запоминай врага. Бою! Вперед, братцы! Вперед, вперед! Бою! Ваня! Связь есть! Так точно! Доложи в штаб, что противник начал наступление! Есть! Ничего, скоро подойдет артиллерия! Держаться, хлопцы! Держаться! А! Прием! Прием! Первые отбежцы! Прием! Первый, Ваня! Что со связью? Разрешите проверить линию? Действуй! Боя! Снимай, мужик. Все снимай. Так начиналось освобождение Невери. Этот подвиг в веках останется. О нем наши потомки будут помнить вечно.
Хорошо, Ваня. Хорошо. Прием. Первый, я пятый. Противник перешел в наступление. Прошу поддержки артиллерии. Понял. Ваня, передавай координаты. Есть. Да. Скорее, скоро опять пойдут! Страшно-то как? Конечно, страшно, но никто, кроме нас, здесь врага не остановит! Саша! Ты с ума сошел? Ты что? Поторопись! Поторопись, Саша! Я уберу! Сашак! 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 Держись, дочка. Мы еще с тобой своем. Подкрепление на подходе. Товарищ комбат! Комбат! Вот там еще! Нам нужно отступать, мы не выстоим. Уходите, я вас прикрою. Мен сенсіз ешқайда кетпеймін. Кетуге тиіссің. Сүргеніңді бәрі көру керек. Қалай күрескенімізді, қалай өмір сүргенімізді білсін. Уходите, кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Попей только. А что вы делаете здесь, дед Степан? Я теж солдат. Ну, тримаємося. Уходите! Уходите!
Невель освободили. Красивый город. На вокзале детей 1500 нашли. Их фашисты в Германию увезти хотели. В рабство, представьте. А теперь дети свободны. И Невель свободен. Но такой ценой. Маншук. Она там жизнь свою оставила. А мы живы. Благодаря ей. Так жалко, что я не успел при жизни с ней подружиться. Но ее народ может по праву говорить. Извините меня, пожалуйста, я не люблю это. Извините. Простите меня. Оқ пен оттың, өлім мен өмірдің арасында арпалысып жатқан Мәншүктің бейнесі әлі есімде. Жаны шүберекке түйілі сәтте, ол бізді кері қайтарып жіберіп, жалғыз өзі жауға қасқайып қарсы тұрды. Тіпті сол сәтте мен оның жанарынан қорқыныш байқамадым. Бас амандығынан бас тартып, отан үшін отқа түскен көзсіз батырлығына қайран қалдым. Қасық қаным қалғанша елім үшін күресем деген сөзінде тұрды. Ел үшін, жер үшін. Біз үшін қан майданда мерт болды. Әкесінің 38-ші жылы атылып кеткенін білмей де кетті. Кейде соғыс болмай, Мәншүк тірі болғанда кім болар еді деп ойлаймын. Мүмкін мұғалім, дәрігер, немесе жазушы. Немерелерін еркелетіп отыратын ақжаулықты әже болар еді. Мүмкін қазір ол да осында күн сәулесіне сүйсініп отырар еді.
Шақырдыңыз ба? Мен Гримде болдым. Мәншік. Мәншік. Но сенікі. Пробуй песню Маншук. Начали!